Представители знака зодиака Лев, львы и львицы, мои дорогие, здравствуйте! Таро-прогноз, гороскоп. Лето 2023 года. Судьбоносный поворот или каковы судьбоносные события? Давайте узнаем, что нам подскажут карты. Конечно, будем реалистами, любой прогноз не может служить основанием для принятия важных решений. Но хочется посмотреть, немножко заглянуть вперед, как видят карты на удачу, на успех. Может быть, в какой-то из месяцев есть смысл ускориться, а где-то наоборот отдохнуть. Ну, если мы заявили судьбоносный поворот или судьбоносные события, вот давайте узнаем первым делом, что по мнению карт, и мы на колоде Таро иллюминатов как раз это выполним, что по мнению карт будет судьбоносным событием. Может, наоборот, все будет спокойно. Сейчас узнаем. Что для львов думают карты? Ого. Старший аркан. Ну, когда старший аркан выпадает, это значит, какие-то обстоятельства будут на нас влиять или оказывать какое-то воздействие, или какая-то новость к нам придет, может быть, вынудит, подтолкнет принять какое-то решение, и вот здесь как раз решение. Надеюсь, все правильно понимают, это карта трансформации, это не про смерть. 13-й аркан – это то, чего мы не сможем изменить. Есть в природе, как и в нашей жизни, какая-то закономерность, и, наверное, какие-то прежние события в вашей жизни, они сложились не случайно. Что-то очень важное может стоять на кону, словно перекрывая, может быть, дорогу назад. Все-таки это у нас, мы говорим, трансформация. И мы где-то как вот тот маленький росток, который пробивается к солнцу из семечка. И вначале идет разрушение вот этой твердой оболочки, чтобы он освободился словно от какого-то панциря. Вот мы будем освобождаться. А в последующем мы должны пробиться к солнцу. То есть мы должны как будто изменить свою жизнь к лучшему. Что-то в нашей жизни заканчивается окончательно. И ведь по этому аркану это нам самим уже не хочется заглядывать назад. Вы уже, мои дорогие львы и львицы, изменились. Давайте мы достанем, что это у нас может быть. Тут уже новые планы какие-то. Тут уже и есть то, что хочется, допустим, или чем-то заниматься, или, может быть, вопросы стоят переезда, или поездки. Для кого-то из вас смена вашей работы, смена сферы деятельности, вообще какие-то новые перспективы. Но еще, видимо, на период лета себя торопить, это точно, смысла нет. И по 13-му аркану, примите, наверное, во внимание, первое, что я могу сказать, без денег мы как будто не останемся раз. Это благоприятное событие. А второе, то, что искусство мелких шагов. Не нужно себя тормошить или пытаться получить какой-то результат. Тут все придет в свое время. А вот как раз подмечать, что вокруг вас происходит, что говорят люди. Может быть, кому-то из вас придется удерживать вот эту двойственную позицию. Это когда мы, иногда это проигрывается, мы пытаемся усидеть сразу вот на двух стульях. Или вам придется разрываться, может быть, между двумя работами или двумя сферами деятельности, или в чем-то мы еще как будто не определились. И вот, видимо, вот этот период трансформации где-то, когда мы окончательно принимаем какое-то решение. Давайте я еще одну карту достану, и будет праздник. То есть за период лета вы с чем-то окончательно не только определитесь, а может быть какая-то мысль, она как родной станет. Или совершенно очевидно какой-то выход может быть из создавшегося положения. Или мы можем от чего-то ведь и отказаться, правда, когда выбор, это значит, принимая одну сторону, вторая, ну, увы, нет, у нас как бы не идет. Мы как будто избавимся еще и от помех. Это тоже будет важно. И причем это сделаете вы не на каком-то душевном надрыве, а именно с радостью. Наверное, пространство дорогих львов и львиц бережет именно в том плане, чтобы подвести к какому-то знаменателю. Причем, я уже сказала, с душевным спокойствием. Нет какого-то надрыва. И это само по себе здорово. Давайте, и что же кульминационный момент? А вы сами.
Королева жезлов наиболее удачлива, дела, работа, бизнес. Не про личную жизнь нам говорят, хотя праздник как раз может быть, что кто-то в нашу сторону будет проявлять или оказывать нам знаки внимания, вполне такое возможно. Но вы, мои дорогие, будете где-то вот в этих энергиях, как королева жезлов. И обратите еще внимание на черного кота, который сидит на коленях у королевы. Это вот та тайна, когда королева умеет хранить секреты как свои, так и чужие, но какие-то далеко идущие планы по этой карте мы не выдаем, не рассказываем, мы немножко на своей волне. И опять же, никуда не торопимся. Давайте мы посмотрим теперь. Достанем по одной карте на каждый месяц. Июнь, июль, август. Вокруг чего будут разворачиваться события. То есть в целом энергетику на каждый месяц. Итак, июнь. Июль. Это у нас будет август. И на колоде Таро Висконти Сфорца по 3 карты по основным сферам жизни. Мы тоже достанем и посмотрим, как это будет развиваться наши основные дела. И первая карта традиционно дела, работа, бизнес. Вторая карта финансы на июнь. И что у нас в личной жизни? Июль, все то же самое. Дела, работа, бизнес. Что у нас с денежками? И личная жизнь. И август. Дела, работа, бизнес. Финансы. Личная жизнь. Итак, смотрим, что у нас в июне. Своего рода как переход, сдача экзамена, карта прогресса. У кого-то буквально, может быть, экзамены начнутся, вы будете получать диплом или, может быть, какой-то сертификат об окончании курсов или аттестат у кого-то даже пройдет. Меня разные возраста смотрят. Но это еще и жизненный экзамен, когда мы переходим на другой уровень. Это карта прогресса наших собственных амбиций, когда мы самореализовываемся. И мы даже что-то изучая, эта карта предполагает, что мы открыты миру, открыты всему новому. Очень хорошее настроение. В каком плане по этой карте? Когда мы чем-то увлечены и вдохновлены, нам нравится чем-то заниматься, мы ощущаем уже свою где-то силу, по нарастающей какой-то профессионализм к нам приходит. И вот в дальнейшем-то вот тот самый прогресс, когда мы делаем карьеру буквально и еще и зарабатываем деньги. И все знания, которые мы уже получили или получаем в процессе, мы где-то постоянно по этой карте нет остановки, мы тоже из этих знаний делаем деньги где-то так. Прекрасная перспективная карта еще и на какое-то благополучное сотрудничество. Давайте мы откроем дела, работа, бизнес. Что думают карты? Но самое главное в себе не сомневаться. Мы можем себя тут чувствовать новичками, ведь это карта ученика, еще одновременно с экзаменом. Поэтому мы можем себя чувствовать, что, ну, я еще немножко не в своей тарелке. И из-за этого, что у нас восьмерка мечей? Это карта внутренних страхов. Нет по ней никаких предупреждений, кроме одного. Не мешайте себе. Поэтому, если где-то вы будете... У вас все идет как раз стабильно неплохо. Но если вы где-то будете себя чувствовать, знаете, вот неуверенно, как школьник какой-то или еще человек, который не имеет какого-то достаточного опыта, или, может быть, вы оказываетесь в какой-то ситуации и занимаетесь, ну, не совсем вам привычным делом, когда не наработана какая-то база опыта именно. А тут ведь у нас выпал 13-й аркан. До того, как мы разложили эти карты, он о чем говорит? А ваш предыдущий опыт в любом случае не имеет значения. Как будто мы нарабатываем
новый опыт, новые условия жизни, новые, может быть, законы для кого-то проиграются, и придется что-то переделывать, самого себя где-то менять или подстраиваться к какой-то новой реальности, адаптироваться к чему-то. Вот это неизбежно. И поэтому мы в себе не сомневаемся, что у нас с деньгами. Тройка мечей – это всегда карта прошлого. И это то прошлое, которое нас ранило. Значит, был какой-то период до июня месяца для львов, львиц или, ну, может быть, для кого-то из вас, может быть, и раньше, была какая-то минусовая ситуация именно по деньгам, по финансам. И это нас где-то выбило из колеи кого-то, это, ну, так зацепило не слабо. И по этой карте это те наши переживания, когда у нас уже вместо какой-то боли образуется ледяной панцирь на сердце. Мы не реагируем на что-то эмоционально, и мы здесь очень сдержаны, и это здоровое равнодушие. И если бы прежде нас, может быть, и зацепило эмоционально, а теперь нам все равно. И вот в этом как раз и заключается какая-то сильная позиция, когда мы практически прошлое в прошлом и оставляем. Как будто какая-то жизненная, финансовая ситуация, которая была в прошлом, уже не повторится. Мы словно отталкиваемся от нашего опыта и идем вперед. Наверное, июнь. Как будто кульминационный момент, может быть. Может быть, вы что-то по документам, правда, тут получите, даже если мы не говорим о прямом каком-то обучении. Или какое-то подтверждение, словно вы тут получаете и стартуете вперед. Наверх, по сути дела, к прогрессу. И в личной жизни, ну, немножко не до личной жизни, может быть и так, будет желание просто узнать правду. Докопаться до какой-то истины, решить конкретно какой-то вопрос, решить вопрос в инстанциях. Может о себе где-то напомнить какая-то, может быть, из прошлого, да, ситуация. Или вам захочется, к вам, точнее, может обратиться человек, который, ну, с ним какие-то неприятные эмоции, может быть, связаны. Но вы теперь на него будете смотреть словно другими глазами. Вы будете очень целеустремлены, понимаете, мои дорогие львы и львицы. Так что вам словно вы не будете замечать вот этого какого-то или какой-то турбулентности вокруг вас, или плохого настроения людей. Вот вы настроитесь на одну какую-то канву, на один фарватер. Может накатывать иногда какие-то воспоминания, потому что я иду вперед и все. Знаете, ну, говорят, по головам иду. Ну, здесь я не могу сказать, что по головам, но где-то очень близко. Может быть, для кого-то такая ситуация. Но вам будет все равно. И в каком-то деле вы захотите не то, чтобы даже что-то прояснить, а в чем-то поставить точку. От какой-то помехи действительно отказаться навсегда, чтобы больше вам ничто не напоминало. Вот может быть такое желание. Мы можем и в июне еще встречать людей, даже новых, которые сложным характером обладают или не сдержанные, может быть, просто какие-то хамы. Трамвайные, извините, буквально. То есть, но, с одной стороны, нас это не цепляет, но еще и судьба словно проверку на прочность может нам устроить. Но мы держимся в седле, нас тут ничего как будто не нарушит и ничто не выбьет. Знаете почему? Ваша сильная позиция будет в том, что вы видите какой-то свой, знаете, как маяк, ориентир. Я знаю, чего я хочу. Все остальное не важно. Вот так. И это будет правильно. Июль. А здесь уже это карта шанса. И вот, наверное, если здесь были какие-то еще шероховатости или какие-то непонятки, вот в июле месяце тут все встает на свои места. И вы окончательно откажетесь, может быть, как от людей, от какого-то проекта, примите окончательное решение. И если здесь мы говорим, экзамен сдаем, а здесь мы уже, вот как этот меч, устремляемся вперед, и, пожалуйста, он у нас коронован. Предусмотрено, что он обоюдоострый, поэтому мы словно отметаем все то, что не нужно, то, что уже теперь не имеет никакого значения. Это может касаться и каких-то людей, это может быть вы пересмотрите свое окружение еще раз, уже в июне где-то этот процесс может начаться, а в июле это будет более... Может быть, и где-то и жестче. Но вы четко знаете, что вы хотите. Вы можете получить какое-то
как известие, подтверждение, приглашение. Тут, вы знаете, какой-то поворот судьбы тоже может быть. Или это будет связано с вашим решением, либо это извне еще какая-то информация дополнительно к нам приходит, словно подталкивает вас опять к какому-то решению. Ну, наверное, вот этот путь наверх практически, что в июне, что в июле. И если мы в июне еще где-то можем в себе, да, сомневаться, восьмерка мечей, и нам говорят, не мешай себе, то в июле мы уже по этой карте абсолютно уверены. Обстоятельства могут сложиться так, не оставляя вам словно никакого выбора. Дела, работа, бизнес, да, вот все то, что я говорила, посмотрите, как карты ложатся. Карта сила, карта энергетика, как у мага. И по этой карте победа интеллекта над грубой силой. Молодой человек, изображенный на карте, палкой, силой заставляет льва подчиниться. Будет важна ваша выдержка, мои дорогие, и хладнокровие. Вот этот лев, который иносказательно, метафорически изображен на карте, это не что иное, как наше эго, где-то наш импульс. Может быть, и захочется кому-то что-то ответить, но нам придется себя сдерживать, нам придется быть в позиции серого кардинала, чтобы каждый из нашего плана абсолютно точно исполнился, чтобы мы себе не навредили какой-то горячностью. Вот примите этого внимание. И тогда мы будем манипулировать людьми, или они нами будут манипулировать. И поэтому вам выпадает эта карта. Будьте внимательны. Мы транслируем как раз по этой карте дружелюбие, готовность где-то к участию какому-то, выслушать, но внутри мы остаемся, вот, наверное, как этот меч, абсолютно хладнокровный. Это очень сильная позиция, потому что нас невозможно как сбить с толку, так расслабить где-то, вывести на какую-то эмоцию, разжалобить или подкупить какой-то лестью. Нет, вы настолько сосредоточены, хладнокровны и внимательны будете в июле. И да нет практически ничего невозможного. И вы это уже сами почувствуете. Ведь что у нас в деньгах? И выпадает еще карта харизматичного лидера. И нам говорят, что деньги будут. Но вы их не будете тратить. И вы будете думать, как из создавшейся ситуации или того положения, которое вы будете занимать уже в июле, я могу сделать какой-то прогресс. И тут самое главное – быть честным с самим собой. И опять же, не допускать никакого импульса. И не спешить. Для вас будет важно вообще не торопиться, как и в июне, так и в июле. И уметь подмечать, что происходит вокруг вас, что говорят люди, какая-то еще к вам информация приходит. И опять же, рационально анализировать. Сильная позиция. Давайте посмотрим, что у нас в личной жизни. Удивительно. Туз мечей и туз мечей. Вы важное решение будете принимать. Я не могу сказать, что это про любовь. Здесь больше ваши амбиции, мои дорогие. Может быть, у кого-то переплетется и личная жизнь, и вопросы работы, и ваших личных достижений. У кого-то могут быть вопросы, связанные с переездом тоже. Ведь меч у нас словно пронзает пространство, и это может быть важное решение из любой сферы жизни. А поскольку у вас два меча, у кого-то может проиграться, что и по работе у меня меняется, и в личной жизни у меня меняется. И вот это самая сильная позиция, когда я как будто себя создаю заново. Вот в июле такой перелом. Если здесь еще переход в июне, а в июле вы уже четко понимаете, что я хочу, и чувствуете вот эту, как и власть, так и силу. Поэтому будет правильно взаимодействовать с собственными энергиями и возможностями. Для вас это задача номер раз. Что у нас в августе? И еще раз ваша карта. Вот удивительно, да? Она у нас выпадала до того, как я эти карты достала. Поэтому на своей волне. Ведь это нам говорят о том, что бы вы ни задумывали, или что бы вы ни планировали, какая бы мечта или цель перед вами ни стояла, мы способны достичь до всего уж чего угодно. И даже если вокруг нас обстоятельства непреодолимой силы, значит, вы каким-то образом сумеете извлечь и прибыль, и для себя сделать что-то очень хорошее. Но вам постоянно придется контролировать как себя, так где-то людей, как
ту информацию, которую вы прочитаете, услышите, увидите, как-то соотносить с самим собой и двигаться вперед. И от чего-то отказываться. И никому ничего, опять же, мы не рассказываем о наших далеко идущих планах. Сесть и обдумать, сориентироваться с чем-то. Дела, работа, бизнес. Вокруг вас будет много людей, много разговоров, много, может быть, и перемещений. Может создаться, знаете, своего рода соревнования, может быть, поэтому нам говорят, мы никому ничего не рассказываем, мои дорогие львы и львицы. За счет сильной позиции вы будете заметны, вы и так-то люди импозантные, львов видно всегда в обществе, понимаете, потому что вот лидерство какое-то, оно вот как у этого харизматичного лидера. Ничего никому не доказываю, я просто лидер. И, знаете, могут быть завистники, которые могут вставлять палки в колеса. Поэтому примите к сведению. Или просто люди, которые, видя ваше какое-то сильное достаточно положение, могут пытаться переложить на вас часть своих каких-то обязанностей. И тут нам придется очень рациональным быть, чтобы не включиться в чужие вопросы. Где-то нам придется сохранять собственный статус, нам придется, может быть, статусы в плане денег, собственные мечты, какой-то самореализации. И поэтому мы себе не должны навредить и не потратить, опять же, энергию попусту. Но могут быть какие-то споры или могут быть какие-то вот со стороны людей, ну, такие вот как препятствия своего рода, может быть еще и как информационный хаос. Может приходить в течение месяца совершенно разрозненная информация. Опять же, турбуленция какая-то, вот это может быть. Что у нас в деньгах? Ну, тут мы поступаем, карта справедливости, это старший аркан, и мы как будто в августе как раз должны получить все то, что нам причитается. То, что мы, может быть, как гонорар какой-то. И по этой карте что нам хотят сказать? С учетом семерки жезлов. Нас могут склонять к каким-то проектам, которые, знаете, такие скользкие могут быть. Или которые будут выгодны кому-то, но не нам. Поэтому мы по этой карте в первую очередь не нарушаем закон. И все, что касается финансов, у нас должно быть обязательно проверено. И если мы, допустим, заключаем какие-то договоры с банком, или вы берете кредит, какой-то долгий кредит, может быть, ипотека на что-то там, на жилье, значит, мы тоже должны себя словно подстраховать, прочитав какой-либо документ. Если в документе есть какие-то белые пятна, ну что нам непонятно, значит, мы должны дополнительно проконсультироваться. Пусть нам эта карта выпала на деньги, но, в принципе, для вас не должно быть чего-то, знаете, как мы на авось откладываем. Вы должны будете себя страховать, в том числе и в деньгах, и не участвовать в каких-то мутных сделках. Это будет тоже для вас важно. Мы не рискуем, в принципе, своими деньгами. Нам сказали, что деньги будут, но сказать о том, что мы их вот буквально сейчас тратим, их как будто хорошо аккумулировать. Вот почему я сказала про кредит. Да, это тоже своего рода мы, когда во что-то, если собираемся их вложить, то это все равно то, что нам на какой-то длительный период как будто пригодится. Это наши как инвестиции получается сродни этого. Но сказать, что просто тратим, да, вот так вот свободно. Нет, конечно, по этому аркану мы не можем. Может прийти какое-то известие, предложение, и для вас в целом на месяц будет важно как эмоциональное равновесие, так, возможно, вы еще и захотите от чего-то отказаться, от какого-то балласта. Если вы кому-то помогали, в августе вы можете пересмотреть эти дотации и сказать: нет, все, хватит. Больше на экономию и сохранение, нежели на траты, хотя деньги есть. Что в личной жизни? Удивительный расклад. И если здесь нам выпадает туз мечей, и он повторяется на личной жизни. И здесь у нас тоже королева жезлов, как раз ваша карта, ваша энергия, солнечная, яркая, огненная, импульсивная, но тем не менее королева никуда не спешит. С ней хотят, кстати, все дружить. Она притягивает к себе людей за счет интеллекта. Так и у вас будет. Много людей действительно вокруг вас будет. Так еще на личную жизнь нам выпадает опять та же карта. Двойственные карты июль и август. Причем, если мы говорим про энергетику месяца в целом, и у нас эти карты повторяются на личную жизнь, что-то будет в вашей личной жизни меняться.
И от вашего какого-то важного решения будет тоже зависеть ваше качество жизни. Безусловно, вот тут у каждого какая-то своя история. Но надо сказать, что кто-то из вас ведь может просто делать деньги, заниматься бизнесом. От какого-то вашего правильного решения может быть и ваша какая-то любовная история. И здесь может закрутиться все вместе. И амбиции ваши, и честолюбивые планы, и возможности, которые будут у вас в течение лета. Ну и еще и любовь. Для кого-то так. Скучать будет некогда. Я не могу сказать, что это легко и просто, но совершенно открывает другие перспективы с другим качеством жизни. Перекладывайте на себя, мои дорогие, и будьте счастливы.